Не бойся ошибаться. Смотри, не бойся ошибаться никогда в жизни. Потому что ошибки нас делают только сильнее. Ошибки настолько возвышают в этой жизни. И не спотыкается тот, кто не встает просто. Понимаешь? И ошибки, ошибки, они настолько вот делают человека сильным, они настолько вот делают человека вот бронированным просто, чтобы вот именно на успех. Потому что если человек много ошибается, для него вот ворота открываются, чтобы он, понимаешь, вот еще ошибался, и он возвышался. То есть ты понял, как это работает? Смотри, вот, например, я ошибаюсь, да, вот, ошибаюсь, вот, всю жизнь я ошибаюсь. То есть, честно скажу, всю жизнь у меня ошибки, ошибки. И они меня учат в жизни, понимаешь? Вот я вот э, просто, ну, не нуждаюсь в материализации, не нуждаюсь ни в чему, потому что ошибки, они меня делают сильнее, они учат меня, понимаешь? Вот на ошибках ты учишься очень жестко, потому что если ты допускаешь свою ошибку, э, ну, свою ошибку в организме, твой мозг, твой мозг автоматически уже, он э, делает так, Делает так, кортизол вырабатывает, понимаешь? И он все, то есть, ну, если он прикоснется с этой ошибкой уже, он будет тебе вырабатывать кортизол, понимаешь? И сделает, дело будет делать тебя сильнее, сильнее. Это нужно, то есть, правильно с, с ошибками делать. Не нужно, вот ты допустил ошибку, да? Ничего страшного, все хорошо, все по плану, то есть, идем только вперед. Ты меня понял, братишка? Не ошибайся никогда в жизни. В жизни ошибки только тебя возвышают. Запомню. вот ты ошибался, вот я ошибаюсь вот каждый день. Каждый день у меня ошибки. У меня и маленькие, и большие. Я теряю деньги. Я там теряю какую-то материализацию. И все. Но я жизнь не теряю. Я здоровье не теряю, понимаешь? Я теряю какие-то фантики, которые мне не нужны в жизни. Потому что э, ты за деньги, запомни, вот, э, вот ты за деньги не купишь э, ошибки, пойми, ты за деньги не купишь никогда ни ошибки, ничего ты не купишь. Понимаешь? То есть, э, если ты теряешь деньги, вот тогда ты учишься, вот тогда у тебя все прекрасно, или теряешь какую-то материализацию у тебя просто мозг вот тебе вот творец дает понимаешь вот препятствия ошибки все дает вселенная тебе дает все чтобы вот ты именно поднялся в жизни именно понимаешь вот ошибки для чего они созданы чтобы человек стал крепче и был крепче понимаешь человек вот он делал все чтобы вот прийти и добиться этих целей и Творец, Вселенная, вот дает ему ошибки, неудачи в жизни и так дальше. Никогда не бойся ошибок, никогда не бойся ничего в этом мире, братишка. Потому что если ты будешь бояться там, если ты будешь не действовать, не делать, что может в этом мире что-то измениться? Ничего в этом мире у тебя не изменится, понимаешь? Вообще, не бойся ошибаться, не бойся делать какие-то вещи, потому что у тебя по-любому будут ошибки, если ты будешь делать какие-то вещи, если ты будешь делать какие-то, понимаешь, вот что-то, вот, например, какую-то деградационную тему, и ты просто вот будешь ошибаться, не бойся ошибаться никогда. Никогда не бойся ошибаться. Потому что если ты будешь вот ошибаться, если ты будешь там делать и ошибаться, вот я делаю и ошибаюсь, я не боюсь ошибок, я не боюсь ничего, я не боюсь преград, ничего не боюсь. Не бойся никогда ошибок, брат. Они тебя возвышают. Вот, например, я вчера потерял вот 15 тысяч баксов, а сегодня мне вернули. Вернулись 15 тысяч баксов, потому что я осознал, я проработал эту ошибку, и оно, Вселенной мне творец, вернул эти 15 тысяч баксов. А если я бы, понимаешь, вот плакал бы, да, там я бы ошибся, я ошибся там, ходил бы, плакался там дальше. Ничего бы не было, пойми. И это жизнь. То есть я, я, ну, я так, к примеру, э, там 15 у меня нет ничего, брат. Я такой же, как и ты, понимаешь? Мы одинаковые вместе с тобой, братишка. Мы одинаковые, То есть все люди одинаковые. Просто все люди думают э, не так, э, делают не так, э, развиваются не так что-то хотят сделать не так. Ну, все мы разные, пойми. и У каждого есть, у каждой... каждый творец своей судьбы, каждый человек. И каждый человек делает все, вот, чтобы он, понимаешь, вот, ну, достиг или быть ему рабом всю жизнь, или свободным человеком, или жить постоянно вот в материализованном мире и ничего не иметь, понимаешь? Ну, Ой, братишка мой, смотри. Если у тебя есть цель, братан, в жизни, если у тебя есть все в жизни, ты просто вот будешь на ошибках просто вот. И вот я люблю ошибаться честно вам скажу, я люблю ошибаться, потому что ошибки просто вот делают в материализованном мире прекрасно. И в мире, там, где перспектива и возможности есть. Я нормально себя чувствую с ошибками. Я никогда вот не боюсь ошибаться, что-то там просто вот потерять. Потому что оно мне в X тысячу придет. Пойми. Ты просто вот, когда ты ошибаешься, ошибаешься, братишка, анализируй эту тему. Анализируй эту тему. Ты вот делай что-то не так, делай что-то не так, делай. Делай, чтобы Вселенная вот видела тебя, он действует, он делает, он ошибается, он пробует, он э, идет к цели. И Вселенная тебя видит, и Вселенная дает тебе все, чтобы вот ты вот, достигал всех высот в этом мире. Понимаешь? И это так. То есть, ты понимаешь в чем суть? Не бойся никогда ошибок, не бойся ничего в жизни, наоборот ошибайся, потому что вот, я не знаю, ошибки меня делают как-то вот материализованно как-то лучше, как-то вот и в развитии лучше я. И всему лучше я, потому что вырабатывается очень жестко кортизол при ошибке, и тебе вот человеку, понимаешь, вот ну хочется измениться, потому что он не любит мозг не любит, чтобы человек вот как-то вот ошибался и так дальше. И ты становишься только крепче, только лучше. Это как с бойцом, понимаешь, сильнее вот. Или играть в шахматы сильнее, понимаешь, играть, ну, он тебя разъебывает, у тебя вырабатывается кортизол и запоминаются лучшие ходы. Ты начинаешь вот действовать лучше. Ты начинаешь все делать, чтобы вот приблизиться к цели своей. И это так. Ты понимаешь? То есть это так. То есть ты сидишь там, вот или с бойцом очень жестким там, лучшим тебя во всех. И ты, если ты с ним пиздишься, у тебя лучше все растет. Ты прокачивайся. И так и с жизнью. Если ты ошибаешься, ты, у тебя обрастает такая, понимаешь, шкура э, на ошибку. И все у тебя ровно в жизни. Все у тебя ровно в жизни. И все у тебя четко в жизни. Понимаешь? И это так, братец мои. Извини, пожалуйста, может ветер там и так дальше. Извини. И это так. Так что не бойся ничего, никогда ошибаться. Действуй, просто пробуй. Никого не слушай в этом мире. Вообще. То есть в этом мире слушай только себя и свою душу. Понимаешь? Вот, вот что тебе по душе? И делай так, что тебе вот по душе не слушай. Не слушайся никого в этом мире. Ничего. Потому что э, если вот э, есть люди, которые вот, понимаешь, вот тебя отстранят, будут острикать от цели, будут все делать, чтобы вот ты ничего не достиг в этом мире. И это так, братья и с моим. Делай все, чтобы ты в этом мире поднялся. Запомни. Но не нужно делать так, как-то вот ты думаешь, а как мне подняться, как мне так? Нет, ты если будешь нет, ты должен делать вот э, такие вещи, которые вот ты с душой пойми, вот ты с душой это делаешь. Понимаешь? И все у тебя ровно. То есть, что, что ты любишь, ты и делаешь все у тебя ровно будет жизнь, а если ты не будешь делать, понимаешь, вот э, с душой, не будешь делать ровно, не будешь вообще никак делать, не будешь действовать, не будешь ошибаться, так как ты сможешь вот расти в жизни, как ты сможешь вот что-то достичь в этом мире, если ты ошибаешься просто, боишься ошибок, как ты можешь прийти к каким-то... Э, как-то цели, как-то еще что-то. Если вот, например, у тебя, у тебя, вот, тебе дает творец, понимаешь, всегда, каждый день, каждую секунду у тебя есть возможность. Или если ты просто вот просываешь эти возможности, вот боись ошибок, боись о... Что ты сможешь поиметь в этом мире? Скажи, ничего не сможешь поиметь. И ничего у тебя не будет. Все запомни в этом мире, если ты будешь вот развиваться, заниматься и идти только вперед, у тебя будет все ровно в жизни и все будет приходить случайно просто. Если ты будешь вот э, с душой вот делать дела, делать вещи, ты будешь вот заниматься, ты будешь вот развиваться понимаешь и оно будет у тебя приходить случайно полностью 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 случайно будет приходить все то есть ты просто вот ну я не знаю вот там ну за, за что-то гнаться за кем-то там ты просто забежкуй братишка полностью вот ну, на все. И ты просто, если ты будешь делать в кайф, понимаешь, эту тему, вот, ты будешь ошибаться, тебе оно будет приносить удовольствие, эти ошибки, это все. И оно будет приходить, понимаешь, материализация полностью, все. У тебя будет приходить случайно в жизнь. И ты будешь только вот расти и процветать в этом мире. И все у тебя будет ровно. Понимаешь, братишка? И все у тебя будет четко в жизни. Потому что если ты вот не будешь вот расти и процветать, понимаешь, ты вообще не так делаешь. Ты не так делаешь, братишка. Понимаешь? Так что нужно ровно, четко делать, и все будет прекрасно у тебя. Потому что, если ты вот не будешь ошибаться, если ты не будешь вот делать ошибки и идти только вперед, вот с ошибками идти вперед, не, не бояться ничего в этом мире, ничего, это успешный успех. И он придет только в долгосрок, запомни. Только не думай в краткосрок, никогда в жизни, никогда, чтобы ни было, какие бы дела не были, думай только в долгосрок, в долгосрочную перспективу в жизни. И все у тебя будет хорошо, все будет прекрасно. Вот ты ошибаешься, и ты думаешь в долгосрок. Не думай в краткосрок, потому что ошибки, вот есть такие ошибки, что ты думаешь вот э, в краткосрок, ошибаешься, ай, бляха, я там ошибся, я там не хочу, я там еще но ты думай так, чтобы вот в долгосрок ошибки тебя делают сильнее, брат.